الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Альхамдулиллах. Еще один день поста у нас позади. Просим Аллаха Субханаху ва Тааля, чтобы этот пост был принят. И этот пост пошел каждому на пользу лишь. И воспитал его и укрепил его. Вчера мы поговорили с вами о 6 тайнах успешного поста. Лишь напомним вкратце, а потом уже начнем новую лекцию, тоже очень интересную. Мы говорили, для успешного поста необходимо, первое, беречь свой взор, беречь свой язык, беречь свой слух и все органы своего тела от всего, что запретно, и от того, что мешает поминанию Всевышнего Аллаха Субханаху ва Тааля. Пятое, не переедать на ифтаре, ведь именно во время ифтара как раз таки происходит переломный момент. Сможешь ли ты сдержать свои страсти, свои желания, свой нефс, когда уже все дозволено, либо ты проявишь терпение и воспитаешь свой нефс. И шестое, после того, как ты уже поддержал пост, ты переживаешь за то, что принят ли этот пост или нет. И в то же время надеешься на милость Всевышнего Аллаха Субханаху ва Тааля. Вот эти 6 тайн, секретов. Старайтесь, дорогие братья и сестры, это помнить и оставшиеся дни поста практиковать, конечно же. Сегодня вспомним очень интересный хадис. Этот хадис приводит имам Аль-Бухари. Это история, связанная со сподвижником Абу Хурайра. Абу Хурайра рассказывает одну историю, которая с ним случилась во времена пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. И говорит: «Валлахи аллади ла илаха илля ху, ин кунту ла а'тамиду бикабди аля аль-ард мин аль-джу'и, ва ашудду аль-хаджара аля батни мин аль-джу'и». И клянусь Аллахом, кроме которого нет другого божества, бывало так, что я ложился своим животом на землю от голода. И бывало так, что я накрепко привязывал камень к своему желудку и стягивал его от голода. Абу Хурайра рассказывает о непростых временах, когда он жил в Медине, что иногда настолько он долго голодал, что он ложился на землю животом, примыкал к земле для того, чтобы немножко вот этот голод, вот это чувство голода и боль, которая его одолевает в желудке, утолить. И мы вот это сейчас во время поста немножко чувствуем. Мы во время поста чувствуем, когда весь день не ешь, уже ближе к посту, когда ложишься на живот, чувство голода немножко утихает, легче становится. А мы ведь не ели буквально сколько? 10 часов, 12 часов. А Абу Хурайра говорит, иногда они не ели несколько дней, не вкушали пищу. И их голод, их боль, она была очень сильная. И порой от голода и также привязывали камень. Брали какой-то булыжник, прикладывали к желудку и стягивали его. Тем самым сжимая желудок, чтобы уменьшить боль и страдания, которые этот голод им причинял. И вот Абу Хурайра, радийаллаху анху, говорит, и в один из таких дней, то есть в один из моментов, когда я также долгое время не ел и голодал, я целенаправленно сел на ту дорогу, на тот путь,
где обычно проходили сподвижники пророка, саллаллаху алейхи вассалям, такие сподвижники великие, как Абу Бакр, рады Аллаху анху, и Умар ибн аль-Хаттаб, рады Аллаху анху, и также сам пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Я целенаправленно сел на этот путь, что с надеждой, возможно, кто-то будет проходить мимо, увидит меня, страдающего от голода, и позовет с собой и накормит. И таким образом Абу Хурайра, рады Аллаху анху, он сел у дороги и ждет. Я, говорит, сидел и встретил Абу Бакра. Встретил Абу Бакра, поздоровался с ним и спросил у него научить меня каким-нибудь аятам из Корана. То есть напрямую Абу Хурайра, рады Аллаху анху, не просил ни у кого накормить его, не попрошайничал. Он говорит, я спросил у Абу Бакра: «О, Абу Бакр, научи меня аятам из книги Аллаха, субханаху ва тааля». Но я спрашивал это для того, чтобы завязать с ним разговор и привлечь его внимание к себе, тем самым надеясь, что он заметит, в каком я положении, и возьмет меня с собой и накормит. Однако Абу Бакр не позвал его с собой. Прошло некоторое время, и проходит Умар ибн аль-Хаттаб, рады Аллаху анху, и я также обратился к нему: «О, Умар, научи меня аяту из книги Всевышнего Аллаха, субхану ва тааля». С такой же целью, чтобы обратить его внимание на себя, завязать разговор, возможно, он заметит, увидит в том, что я в тяжелом положении, и позовет меня с собой. Однако Умар, рады Аллаху анху, также не взял, не позвал его с собой. Итак, Абу Хурайра дальше сидит у дороги, голодный, страдающий, и проходит пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. И, проходя возле меня, говорит, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, остановился и улыбнулся. Улыбнулся, потому что понял то, с какой целью Абу Хурайра здесь сидит и в каком он тяжелом положении. И он обратился к нему: «Я Абу Хурайра, о Абу Хурайра». И Абу Хурайра сказал: «Лаббейк я Расуль Аллах». «Да, о посланник Аллаха, я весь твой». И тогда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Аль-хик, пойдем со мной». И мы, говорит, пошли, я пошел за ним, пришли к нему домой. Он зашел, а я за ним зашел, лишь спросив разрешения. То есть пророк, саллаллаху алейхи вассалям, домой зашел, и я спросил у него разрешения, можно ли мне тоже войти с тобой. То есть, смотрите, они шли вместе. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, позвал его: «Пойдем со мной». Но, несмотря на это, дойдя до двери, когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, перешагнул через порог, Абу Хурайра не зашел без разрешения. Это был этикет, это адаб. Ведь Аллах, субхану ва тааля, в Коране говорит: «Я айюхалладзина аману, ла тадхулу буютан набии илля ан ю'зана лакум». О те, которые уверовали, не входите в дом посланника, в дом пророка, пока вам не будет разрешено. И сподвижники, они были очень строги в вопросах выполнения повелений Всевышнего Аллаха, субхану ва тааля, в соблюдении этих нравов и этикета. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, мне разрешил, я зашел с ним. И, зайдя в дом, мы увидели кувшин с чем-то, кувшин с молоком. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, у своих домочадцев спросил: что это, откуда это? Ему ответили: это подарок от такого-то, такого-то. Это подарок от такого-то, такого-то. И Абу Хурайра говорит, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, у него был обычай, если ему приносили садака, то он эту садака отдавал беднякам. Если же ему давали подарок, то он звал бедняков и вместе с ними делился этим подарком. Почему так? Потому что мы знаем, пророку, саллаллаху алейхи вассалям, было запрещено брать милостыню садака. Однако он мог принять подарки. И поэтому, если кто-то приносил садака, милостыню, он отдавал ее. Он сам не использовал ее. Но если кто-то принес подарок, он вместе с другими своими сподвижниками, он делился и сам тоже
этот подарок принимал. И таким образом, зайдя в дом, узнав, что это подарок, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, обратился ко мне. О Абу Хурайра, я Абу Хурайра, говорит. Я сказал, да, о посланник Аллаха. Он говорит, «Альхик иля ахли суффати фад'ухум». Иди к ахлю суффа и позови их. Кто такие ахлю суффа? Ахлю суффа – это бедняки, жившие под навесом рядом с мечетью пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Эти люди именуются ахлю суффа. И они, говорит, они гости ислама. У них нет ни семей, у них нет ни имущества. Это бедняки. Это могли быть переселенцы из Мекки, переселенцы из других городов, среди которых был также и сам Абу Хурайра, радийаллаху анху. То есть эти люди переехали в этот город с одной лишь целью. Для того, чтобы принять ислам. Для того, чтобы быть рядом с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. У них даже домов не было, у них не было семей, у них не было пищи, у них не было вообще одежды. У них была суровая, грубая такая шерстяная одежда, которую они носили. И ученые говорят, именно из-за этого они были названы ахлю суффа, потому что носили вот эту жесткую, шершавую шерстяную одежду. Самую худшую. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит Абу Хурайре, иди, говорит, позови их. И когда я эти слова услышал, меня это очень сильно расстроило. Как так, говорит? Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, знает, в каком я положении. Я тут голодный, да, сколько лет не ел. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, отправляет меня позвать еще людей, таких же несчастных, бедных, да, скажем. И меня это очень сильно расстроило. И я подумал, что же этот кувшин, да, что он даст нам и целой группе людей, которые живут под навесом. Однако, говорит Абу Хурайра, «Валям якун буддун мин таати Аллахи ва таати Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалям». Однако, говорит, было необходимо подчиниться посланнику Аллаха, подчиниться Аллаху и его посланнику. Было необходимо подчиниться. То есть здесь это также пример того, как сподвижники поступали. Их личные амбиции, желания, стремления они всегда оставляли в сторону, когда приходило повеление от Всевышнего Аллаха, субхану ва тааля, или же от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И говорит, было необходимо подчиниться. Ведь Аллах в Коране сказал, «Ваман юти'ир расуля факад ата'а Аллах». И тот, кто подчинится посланнику, он подчинится Аллаху. И таким образом я пошел. Я пошел к ним и позвал их. И мы все вместе пришли к дому посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и спросили разрешения войти, и он нам разрешил. Войдя в дом, каждый уселся, мы расселись по кругу, и посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, опять обратился ко мне. «О Абу Хурайра». Да, о посланника Аллаха, я, говорит, ответил. Он сказал, возьми этот кувшин. Возьми этот кувшин и пройдись, напои каждого из здесь сидящих. Представляете, Абу Хурайра, да? Как ему это тяжело. Он с голоду страдает. И ему нужно взять этот кувшин, подойти к каждому, смотреть, как он пьет, да? Взять его, подойти к другому, смотреть, как он пьет, и так всех обойти. И таким образом Абу Хурайра, радийаллаху анху, прошелся. И представляете, какие мысли у него? Да, сейчас он допьет, мне не останется. Это естественно. Я, говорит, всех прошел, и все пили до тех пор, пока не напились. Все пили, пока каждый не напился вдоволь. И затем остались лишь мы. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, взял кувшин в руки и сказал, улыбнулся, и сказал, о Абу Хурайра, пей. Мы остались лишь с тобой вдвоем. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, дал ему этот кувшин с молоком. И сказал, пей. И я начал пить. Я пил, и посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, продолжал, пей, говорил, несколько раз мне пей.
Почему? Потому что Абу Хурайра, боясь, что не останется пророка, саллиллаху алейхи вассалям, он мог перестать пить. И поэтому пророк, саллиллаху алейхи вассалям, настаивал на том, чтобы он пил и пил. И потом уже, когда очередной раз посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: пей, я сказал: «Валлади ба'атака биль-хакки ма аджиду лаху маслакан». Я клянусь тем, кто отправил тебя с истиной, я уже не нахожу для этого места в себе. То есть Абу Хурайра вдоволь напился и наелся. И тогда посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: дай мне его. Он взял этот кувшин, восхвалил Всевышнего Аллаха, Аллаха субхану ва тааля, и выпил оставшееся молоко. Вот это очень удивительная история, дорогие братья, того, как посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, воспитывал своих сподвижников, и того, как они усердно старались выполнять все его повеления. Вот у нас проходит месяц Рамадан, и у нас мечети заполняются людьми. Людей становится больше. В мечети проводятся различные мероприятия для большого количества людей. Ифтары, где мы, до этого весь год, каждый из нас ел где-то по отдельности. Возможно, мы встречались 5-6 человек, проводили вместе время, кушали. Однако здесь мы все спускаемся, 300, 250-300 человек. Все садимся за стол. И вот тут как раз таки и нужно, и важно то, как мы себя проявим. Будет ли каждый лишь о себе беспокоиться, лишь о себе думать? Думать о том, когда ест плов, мясо, надо скорее мясо схватить, его мало, не хватит, а то мне. Или же он будет его оставлять своему брату, который сидит рядом, чтобы он его съел. Вот это как раз такие воспитания посланника Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, что человеку надлежит думать и переживать о своих братьях. Думать и переживать о своих братьях. И Аллах субханаху ва тааля описал верующих, жителей Медины, которые встретили переселенцев, сказал: «Ваю'фируна аля анфусихим валау кана бихим хасаса», и они отдают предпочтение другим, даже если сами нуждаются в это время. Они, ансары, жители Медины, они отдают предпочтение другим, даже если сами при этом испытывают нужду. Это и есть, дорогие братья, проявление веры. Посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, нам сказал: «Ля ю'мину ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу ли нафсихи». Никто из вас не уверует. Вера его не будет полной, пока он не будет желать своему брату того же, чего желает себе. Не будет желать своему брату того же, чего желает себе. В другом хадисе посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: «Фаман ахаббан юзахзаха анин нари ва юдхаля аль-джанната». Кто из вас хочет спастись от огня и войти в рай? «Фальтатихи маниятуху ва ю'мину билляхи валь йомил ахир». Пусть же смерть его постигнет, и он будет верующим в Аллаха и в судный день. И пусть он относится к людям так же, как бы он хотел, чтобы они относились к нему. Это наши основные правила. Правила взаимоотношения с другими людьми. Человек верующий, он не переживает только за себя. Он думает об окружающих, о том, как бы им не навредить, о том, как бы их не притеснить, как бы им не помешать совершать поклонение, как бы им не помешать выполнять свои обязательства перед Всевышним Аллахом субхану ва тааля. И вот, когда мы находимся в обществе, мы таким образом испытываем. Тут много примеров можно привести. Кто-то приводит маленького ребенка с собой на намаз. И этот ребенок, он, если не может стоять на намазе, он мешает другим. И таким образом он вредит другим людям, чтобы они были сосредоточены на намазе. И очень удивительно, когда отец стоит на первом ряду стоит, а ребенок где-то сзади бегает, ходит и другим мешает выполнять поклонение. Или же тоже удивительное положение, когда матеря отдают маленького ребенка отцу, и отец здесь с маленьким ребенком ходит, и маленький ребенок кричит, мешает другим, а мама внизу спокойно читает намаз. А хотя мы знаем, согласно нашей религии, что женщинам джамаат намаз он не обязателен, в отличие от мужчин. То есть, по идее, наоборот, мама должна смотреть за ребенком, пока отец с джамаатом вместе читает намаз. То есть религия, она нам все очень детально расписывает, дорогие братья.
Даже то, как мы приходим и садимся по местам. Да, у нас приходят от сподвижников. Джабир ибн Самара, радаллаху анху, говорит, когда мы приходили к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, мы садились там, где заканчивалось собрание. То есть они не ходили по головам, не перешагивали через друг друга, тем самым отвлекая других, мешая. Где остановилось, где есть пустое место, там мы, говорит, и садились. И более страшные хадисы приходят от посланника, саллаллаху алейхи вассалям, что Аллах проклял людей, которые садятся в середине собрания. То есть расталкивают и садятся, при этом другим мешая. Интересный хадис приводит от Умара ибн аль-Хаттаба. К нему обратился посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Иннака раджулюн кауийюн ла тузахимин наса аля аль-хаджари фату'зи ад-да'иф». О, Умар, ты, говорит, большой человек. Большой, то есть физически здоровый. Так не входи же в толпу людей, желая дотронуться до черного камня. Это касаемо таваф, да, в Мекке, вокруг Каабы. У нас в углу есть черный камень, и все люди стараются туда войти и дотронуться. И после этих слов Умар ибн аль-Хаттаб говорит: если я видел, что есть возможность, я проходил, но если же не было, то я издалека лишь рукой делал указания, ишара делал, показывал. То есть все эти хадисы, у нас очень много, да, и это в хадисах указано на то, что человек, он не должен думать лишь о себе. Нельзя права других также нарушать. Сам бы ты не желал, чтобы с тобой так же поступили. Сам бы ты не желал, чтобы тебе мешали во время намаза. Или отвлекали тебя от поклонения Всевышнему Аллаху Субхану ва Тааля. Всегда об этом думайте, дорогие братья. Как ты хочешь, чтобы относились к тебе, сам к другим также относись. На этом мы завершим. Субханак Аллаху ва бихамдика, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар.